Да твои песни переживут еще всех нас. Поэтому поздравляю тебя с тем, что ты такая окупительная. Певица Аврил Лавин, которая была невероятно популярна в начале 2000-х, наконец получила свою именную звезду на Аллее Славы в Лос-Анджелесе. На открытие звезды в честь Аврил пришел рэпер Machine Gun Kelly и, конечно, ее муж, певец Мо-Цан. Сама певица не изменила своему бунтарскому стилю тинейджера и фоткалась со скейтом в худи и раздавала пожелания начинающим артистам. Работайте тяжело, будьте собой, не лукавьте и верьте в себя. Потому что все возможно. И мы верим в вас, наши зрители. Подписывайтесь на наш канал.